Всем привет! Сегодня будем обшивать инсталляцию, усиленную фанерой. Вот он наш объект внимания. Для начала надо обозначить границы нашей фигуры. Сверху это сделать проще всего. Устанавливаем профиль направляющий прямо на железо и включаем лазер. Двигаем его по высоте так, чтобы он прошел по верхнему краю профиля. Мы уже уровень отрегулировали. Должно быть вот так. И эту линию нам надо перенести на стену. Чтобы все тут не разрисовывать, мы сделаем это одинарными отметками. Итак, разметка для верхнего настенного профиля периметра у нас есть. Лазер нам больше не нужен. Следующее, что мы сделаем, это отметим на стене слева и справа продолжение самой инсталляции. Для этого можно использовать подходящей длины рейку или профиль. И рейку, и профиль можно прикладывать с разных сторон. Можно спереди приложить, а можно и сверху. Как удобнее. Главное, чтобы было поточнее. В общем, выставили профиль по инсталляции и делаем вертикальные отметки справа и слева на стене. Заодно можем померить расстояние слева и справа и узнать, находится ли наша инсталляция в правильной геометрии к стенам. В санузлах это достаточно важно для раскладки плитки и примыкания мебели. Если все нормально, делаем разметку вниз, справа и слева, вертикальной линии. Для вертикальной разметки можно снизу поставить такую же отметку, как и сверху, то есть продолжение инсталляции. А можно использовать оси построитель. После того, как мы сделаем разметку, у нас появятся границы нашего короба по всем трем стенам. Теперь по этой разметке надо присверлить дюбелями направляющий профиль УД размером 27 на 28 мм. Для пола пока мы ничего не делаем. К стене мы засверлились на пластиковые дюбеля с бортиком размером 6 на 40. Между собой профиля скреплены на углу саморезом по металлу, но этого можно не делать. Итак, у нас есть главный периметр, от которого будет строиться все остальное. Следующий элемент конструкции, который можно сделать легко и просто, это верхняя полка. Для этого надо установить угловой профиль. Вот он у нас приготовлен. Полка имеет свой собственный каркас, поэтому для нее приготовлены перемычки из CD-шек. Как устанавливается угловой профиль? Понятно, что мы одновременно оба конца завести не сможем. Поэтому вставляем сначала один в настенный периметр, например, слева, а справа заводим его через зазор между профилями. Делается это легко и просто. Поворачиваем профиль, заводим край и сажаем его вниз. Можно и полностью убрать его внутрь каркаса. После того, как профиль займет свое место, мы его фиксируем саморезами по металлу с двух сторон. Сразу можно поставить и несколько горизонтальных перемычек. Они держат угловой профиль в одной плоскости с инсталляцией. К самой инсталляции угловой профиль крепится саморезами по металлу. Для удобства в верхней полке делаются прорези, для того, чтобы бита могла войти внутрь профиля. Мы уже все закрутили. Можете посмотреть, как расположены саморезы. Затем надрезанные и отогнутые части профиля выравниваются обратно и устанавливаются оставшиеся горизонтальные перемычки. В нашем случае это еще 2 штуки. Вот они приготовлены, и разметка для них тоже есть. Каркас верхней полки мы собрали полностью. То есть все выровняли и закрепили. Теперь надо его просто обшить гипсокартоном. Для обшивки верхней полки можно использовать и целую полоску гипсокартона, и из нескольких частей ее сделать. Под плитку это не сильно важно. А мы продолжаем собирать каркас на фасаде инсталляции. Снизу у нас будет профиль.
Здесь крепление для крана, слева фанера. Для фанеры мы тоже поставим профиля, вертикальные или горизонтальные, пока еще не решили. Но, скорее всего, вертикальные, чтобы полку подпереть. Внизу трубы сверлить нельзя, поэтому будем использовать другой способ крепления. В общем, нижний периметр мы будем клеить. В этом месте клеить слева, а справа прикрутим профиль на ножку инсталляции. В общем, перед тем, как клеить, надо сначала все подмести, потом загрунтовать. И гипсокартон, и пол. И пока это все сохнет, мы разведем клей. Итак, у нас все более-менее подсохло. Клей мы развели. Это монтажный гипсовый клей типа Perfix. В общем, сейчас его намазываем и приклеиваем гипсокартон вместе с профилем на пол. И оставляем на сутки. Готово. Намазали, приложили, придавили, так что все повылазило. Лишнее снаружи мы сняли обратно в ведро. И все. Ждем теперь. Нужно проверить плоскость. Вот здесь на конце просто какой-нибудь короткой железякой, так чтобы у нас железо инсталляции и профиль были в одной плоскости. А тут мы сделали отметку заранее. То есть вот по карандашной отметке профиль должен стать. С левой стороны пока ничего не надо делать. Там мы потом саморез вкрутим. Итак, нижний периметр у нас приклеился. Продолжаем собирать каркас. С левой стороны вкручиваем саморез, так чтобы профиль у нас не гулял вверх-вниз. С правой стороны устанавливаем одну CD-шку. Это для нижнего периметра. И для поддержки верхней полки ставим одну вертикальную CD-шку. Теперь вот в этой зоне у нас должна быть фанера. Мы ее установим на закладную из направляющего профиля вот здесь. Для этого закрепим сначала вертикальную стойку к стене. Выровняем ее в одну плоскость с инсталляцией. Но верх и низ пока крепить не будем. Нам нужно будет подвинуть ее чуть-чуть вправо, чтобы всунуть фанеру вот в эту зону. Потом мы ее двигаем обратно и крутим вверх и низ. Пока засверливаем уголки в стену. С левой стороны выравниваем профиль и сразу фиксируем его на уголки, а с правой уголки пока свободны. Прикручиваем на боковину CD-шки направляющий профиль. Это будущий паз для фанеры. Для того, чтобы установить фанеру, мы вертикальную стойку подвинули вправо. И когда фанера зашла в пазы, подвинули ее назад. Только после этого закрепили снизу и сверху. Сверху мы ее выставляем под уровень горизонтальный. То есть берем по рулетке расстояние здесь. И такое же должно быть вот тут. То есть тут даже видно, какое было смещение. Так. Затем выравниваем второе крепление. И в принципе все. С этой стороны все. Теперь надо сделать крепление для крана. Вот оно, крепление в собранном виде. Здесь я не стал показывать, как его делать, потому что очень уж длинное кино получается. С монтажом этого крепления будет отдельное видео. Ну, а у нас, в принципе, все готово для обшивки самой инсталляции. Прикручиваем первый слой.
Это будут горизонтальные две полоски гипсокартона. А внешний слой второй будет уже один целый. Это первый слой обшивки. Он сделан из двух частей. Снизу узкая полоса, сверху пошире. Просто так удобнее подгонять множество отверстий. Второй слой у нас будет целый. Мы его уже приготовили и все вырезали. Напомню, какими саморезами все это прикручивается. Там, где обшивка прикручивается к простому профилю, то есть это по периметру, мы используем стандартные саморезы для гипсокартона. 25 для одного слоя и 35 для двух слоев. Там, где обшивка прикручивается к ножкам самой инсталляции и в силовой части вот здесь внизу, тут мы используем похожие саморезы, но уже по металлу. То есть они тоже для гипсокартона, шляпка у них гипсокартонная, но кончик с буром и чуть более частая резьба. Они тоже бывают разной длины. Для одного слоя 25, для двух слоев 35 мы используем. Закрутили второй слой простыми саморезами по профилям и по фанере, и саморезами с буром по инсталляции. Лист у нас имеет 1,20 м, поэтому он выше, чем верхняя полка. Мы его срежем сейчас. Впоследствии высота будет наращиваться под плитку. Вот теперь точно все. Свою работу по гипсокартону мы закончили. То есть обшили инсталляцию в 2 слоя, усилили ее где надо фанерой, зафиксировали подачу воды и подготовили все под плитку. На этом наше видео заканчивается. Всем спасибо за внимание и до новых встреч!